Всем привет, автосервис Ленмаг. Что у нас нового? В прошлом году меняли на автомобиле Символ мотор. Мотор стучал, разбираться в тонкостях времени не было. Поменяли, машинку отдали, все хорошо, мотор остался нам в подарок. Появилось свободное время, решили разобраться, что же все-таки являлось причиной стука. Вот сняли клапанную крышечку и обнаружили вот такое вот маслице. Сейчас будем снимать поддон, будем смотреть дальше. Ага. Вот такое вот масло внутри двигателя. Итак, поддон открутили, попробуем снять. Глянем, что там интересного. Вот такая вот у нас картина. В поддоне у нас тоже остатки так называемого масла. Ну вот он, двигатель, маслозаборник масляного насоса. Но по всей вероятности проблема все-таки даже не в перепробеге, а скорее все-таки вопросы больше к качеству масла залитого. Вот отсюда вывод. Нужно все-таки более внимательно относиться к выбору поставщика, либо магазина. Я уж не знаю, как у нас все это можно правильно обозвать, но по поводу масла все-таки лучше быть повнимательней. Всем удачи, до встречи.